Были в комментариях вопросы, там разные. В общем, сейчас покажу, как это все разбирать и менять. То есть не пугайтесь, если на М119 есть такой звук гидрокомпенсатора, подсокивающий. Он идет с этой стороны. Это все элементарно устраняется путем замены вот такого вот колпачка. Все, сейчас будем это все разбирать, скидывать и чинить. Так, ну парни, короче, скинули вот этот сверху все это, крышки все. Вот эту крышечку снимаем. Надо снять шланг сапуна, вот этот вот. И будем снимать по одной катушке и откручивать вот эти болтики. Я думаю, тут пошагово объяснять смысла нет.